Где там это, этих, как их, синер собачек выгоняют? Где законы, блядь? Где, блядь, законы? Если люди, если выгоняют собак и топят в унитазе собаку, блядь, во Флориде, эта тварь, так ее тоже надо утопить. Ты читала, что она щенка утопила, нахуй? Бляди! Потому что, а я скажу все это, откуда идет. Нет, я хочу действительно сказать, это very serious. Все идет, потому что у нас сегодня нет президента. Wake up, America! Wake up, America! People! Don't sit! Don't sit and wait! Nobody! He already sold us! He is a black Muslim who is sitting in the White House. He is friend with terrorists. ISIS and all this. Они придут в Америку, они нас всех поубивают. Мы не имеем президента. Мы не имеем... I don't feel reliable. Impeach Obama. Impeach Obama. Все проблемы. Medicare, Obamacare, все. Когда у нас есть русская поговорка. Рыба начинает портиться с головы. У нас нет президента. Проводили опрос и сказали. From 1945. Кто самый худший президент? Он самый худший президент с его черной кобылой. She's not the first lady. У нее нет класса, ничего. И самый лучший был этот... Рейган любил Америку. Рейган любил американцев. Я from Russia, but я American, American citizen, I'm paying taxes here. I don't have a president. I do not have a president. Please, wake up, America, wake up, Congress. Impeach Obama, impeach Obama, impeach. Просто у меня нет времени, надо ехать в White House. Надо ехать в Вашингтон и там стоять. А вы все боитесь. Более вы еще будете какой-то бояться, который занял ваш гараж. Девочки, не будет нас, ваших родителей, что вы будете делать? Вы не приспособлены к жизни, вы не приспособлены. Вы сидите, смеетесь, вам залезло на голову, черным маслом залез на голову Америки. И мы все сидим, смеемся. Мы что ждем, когда ISIS... Про Путина они говорят. Путин вообще никогда не трогайте. Умнейший человек, прекрасный политик. Нам бы такого президента, он бы навел порядок здесь. Этих ISIS бы он уже закопал бы уже давно бы. Я не понимаю, что происходит. Это, блядь, одно на одно какая-то хуйня творится везде в мире. Я не могу, я одна, я не могу везде ездить следить. Я не политик. Так и надо пойти в политик. Вот, все.